Ален, спускай. Папа, я сейчас возьму, папа. Не трогай, сейчас. Пробуй аккуратненько, чтобы не вылезти. Ой, вот это хлопок. Вот это хлопок. Ты сделал, да, Димон? Я снимаю на видео. Ух ты, по зубам там. Да они голодные, поэтому такие клюки. Не было в тот раз таких. Смотри, какой лоб. Не, это лучше. Ой, сейчас я. Что вы такими не смотрите? Ох ты молодец. Неужели не схватил это, да? Брат пришел прямо на него. Ох ты, как плохо. Ты все понимаешь. А у Алексея... Эй, сожрал. Ача. Мне чуть сяпа не упала. Молодец какой ты, папа. Ой, папа, мне прям чуть по носу не дала сама эта рыба. Подсекай, подсекай. А вот тебе и фиг вам. Фиг вам тебе. О, оторвал все-таки. Хулиган. Я еще хочу. Все, У нас больше нету, извините, но тайм-аут. на, ешь удочку.